Боже, уже пошло видео. Только обратился. 1-2, 66 и 13. 13. Ассистента толком не услышал. Не хочу... Ну, 1-2, рахунок, арсенал по переду. И заработала камера. Это невероятно что-то. Так, арсенал. Поступаясь 1-0. Но, правда, я хочу здесь сказать, что вылучение Роман Рева до конца игры раз, его здесь нет. И на скамеечке запасных уже четыре грався. Вот именно и наконечный Александр. Увага! Первый ролик пошел. Надо же. Хорошо, что во втором периоде. Нет, подожди, а кто покинул? То есть двух гравсив нет сначала игры в команде «Спартак». Поэтому «Спартак» в ослабленном виде, в складе. Поэтому здесь надо этот момент еще и еще раз. Не знаю насчет там протеста, что и как, но видео все есть. Я думаю, обойдется без протестов. Но то, что происходило, все есть у нас в записи. Так. так что, вот что такое техника, понимаете, не работала, заработала. Ну как это можно? Так это заработала камера, представляешь? Павло, это вы наверняка это подействовали на команду. И, и орешка для Кирилла также. Главное запустить. Ну да. Ну, И настрой. Игрок. Но вы не забывайте, что двух игроков из Спартака уже нет. Да. Это повлияло, как вы считаете? Конечно. Да, ну, так вот, может быть, это, это основная еще основная причина. Ну, так что вот такой момент.